Мама слово первое сказала. Мама, сладко было ей до слез. И сейчас во всем лишь только мама. Мама — это радость, солнце, жизнь. Мама, иногда я обижаю. Мама, ты, пожалуйста, прости. Мама, я еще не понимаю, как ты любишь и страдаешь ты. Я однажды тоже стану мамой, и тогда я до конца пойму, как же сложно быть любимой мамой. Посвятить ребенку всю судьбу. Поздравляю вас с Международным женским днем. Желаю всей души крепкого здоровья, благополучия, ну и самое главное, огромного вам женского счастья. Я пою, а ты переживаешь. Плачу я, а ты мне словно бред. Сокровенность сердцем укрываешь и в большую жизнь даешь билет. Мама, мама, я кричу душой. Ты моя и только лишь моя. Я еще мала, но понимаю, все, что я имею, ты дала. Жизнь, любовь, семью и даже сцену, радость, роки и веселый смех. В школу я хожу, а ты заранее строишь мне судьбу и мой успех. Я не знаю, как мне помолиться, чтобы на престоле в небесах Бог с тобой в душе благословиться. Слово «мама» на моих устах. Ты живешь во мне, в моих движениях, и фигура, и манера ты. Я спою однажды наслаждение для твоей святой, святой души. Песня специально написана для Яны, композитором Игорем Шиняновым. Береги себя, моя родная, мне нельзя без мамы, без тебя. Ты одна такая золотая, мама, я с тобой. Люблю.